компания агротехпоставки, фильтр топливный в сборе, сам фильтр PL270 идет маркировка и с универсальной базой крепления. База идет на два, на два клапана, у нее идет присоединение на 4 болта вертикальная и вход, вход, выход, есть дополнительных два, два выхода, вернее, один дополнительный выход. То есть это прокачка идет, прокачка топлива. Вот так вот он в сборе выглядит. Универсальная позиция идет на грузовые машины, на сельхозтехнику, на спецтехнику. Производитель заявляет, вот эта вот система работает на моторах до 200 лошадиных сил. Объем, объем топлива в фильтре 300 мл. Кого интересуют вот такие вот параметры, такой вот фильтр с прокачкой, можно спрашивать, заказывать. Он идет универсальный.